Полиция Донецкой области занимается документированием участников незаконных вооруженных формирований. И в 2014 году стала известна ситуация о том, что один из наших сотрудников, Дикий Алексей Александрович, перешел на сторону незаконных вооруженных формирований, начал принимать участие в деятельности террористической организации. В связи с тем, что он являлся на тот период времени еще действующим сотрудником полиции, были собраны материалы и направлены для документирования и принятия решения в следственное управление прокуратуры Донецкой области. Прокуратура Донецкой области изучила материалы, были допрошены еще предоставленные нами свидетели, которые подтверждали его деятельность в незаконном вооруженном формировании. Также были до проведен мониторинг интернет-ресурсов, где были выявлены также факты участия в ним в деятельности незаконных вооруженных формирований. В частности, было выявлено видео, где он, как представитель полиции Донецкой Народной Республики, на месте крушения Боинга не допускал туда международных наблюдателей для производства осмотра. Последующим последующем прокуратурой Донецкой области в 2015 году он был заочно уведомлен о подозрении и был объявлен в в связи с тем, что находился на оккупированной территории. В отношении него было проведено спецрасследование и криминальное проваджение. В сентябре 2015 года было направлено на рассмотрение, по сути, в Торецкий суд Донецкой области. Торецким судом тройка судей 6 июня 2017 года признала Дикого Алексея Александровича причастным к деятельности террористической организации и вынесла в отношении него приговор 12 лет лишения свободы.